Надеюсь, вы готовы к парному забегу. Итак, отсчет пошел. Сейчас мы будем готовить нашу снежную тыкву. Что надо с ней делать? Срезай крышечку. Сейчас нормально все срежем. Она должна быть не квадратненькая, а кругленькая. Не надо, куда ты уже тыкву уже срезала. Это несчастная тыква. Она счастливая. Снежная тыква – это, скорее всего, с чем-то начинка. Я думаю, что может быть белая фасоль. Есть, конечно, такой вариант, что она просто засыпана снегом, как в сугробе. Ну что, может, хватит снега, я себя чувствую каким-то потрошителем. Оставляй как есть. Так, это я убираю сюда. Да, теперь бери лук. Так, что делать?